Итак, друзья, всем привет! Давно не виделись, не слышались. Сегодня решил я отснять такое видео. Обороты двигателя на какой передаче достигаются. Значит, напомним, Renault Duster 1.6 бензин. Шестиступеночная КПП. Конечно, сразу скажу, что передачи здесь короткие. Ну, начнем мы, наверное, из первой передачи начнем, и там уже посмотрим. До 3000 оборотов я еду. Первая передача, ну там 20 км в час. Вторая передача до 3000. Я думаю, каждый любитель, автолюбитель знает, вот, 30 км в час. Что самая экономичная езда это до 3000 километров. Вот мы до 3 и будем ехать. Третья передача. Ну, разгоняю я ее намеренно не спеша, как бы. Вот 3000, 50 км в час. Ну, очень короткие передачи, скажу сразу. Четвертая передача. До 3000, ну вот все, 3000, 70 километров, ну, конечно, пятая передача. Тысячи 90 километров в час. Ну, конечно, очень короткие передачи. Вот шестая. Блин, дорога, конечно, не очень, но как-то справимся. Шестая передача. 90 километров 2500. И сейчас мы плавненько до 3000. Чтобы точно у нас все было. Вот 3110 километров в час. Ну, конечно, я немножко, конечно, не совсем понимаю инженеров-конструкторов Renault Duster. Почему? Потому что, как мы понимаем шестую передачу на автомобиле? С какой целью? С целью экономии. Шестая передача 110 км в час это, ну, не совсем оправдано. На многих других автомобилях, других марок, шестая передача отсутствует. И там как бы скорость 110 км в час на пятой передаче достигается при тех же оборотах, то есть 3000. С какой целью здесь шестая передача, я вообще не понимаю. Мне кажется, здесь КПП не очень удачно подобрано. Потому что, ну, я сейчас остановлюсь и покажу, как она разгоняется. То есть передачи очень короткие. Но я не буду давить ей там тапку в пол. Нет, конечно, просто приблизительно. Вот разгон. То есть обороты очень высокие, а скорость, посмотрите на спидометр, ну, вот чтобы дойти до 100 км в час, я не максимум ей давлю, конечно же, мне надо дойти до пятой передачи. Ну, блин, издевательство над автомобилем и над водителем. Для умеренной езды, конечно, это подходит. Но если вы любители активной езды и вы будете тыкать эту ручку передач до 100 5 раз, как бы, ну, я считаю, это очень много. Если вы не хотите пятую включать до 100, она на четвертой будет уже идти в разнос такой, что, ну, просто, я не знаю, конечно, лишнее здесь. Шестая передача. Надо было оставлять, наверное, КПП пятиступкой и просто растянуть их немножко. Ну, передаточное число подобрать другое. Потому что, ну, я же, это издевательство над автомобилями и над водителем. Вот еще раз я покажу. Уже не так активно, но тем не менее по оборотам
и спидометру. Внимание. Первая передача. Вторая передача. Третья передача. Ну, видео я извиняюсь, но одной рукой снимаю. Четвертая. Ну, то есть тахометр уже идет. Ну, четвертая передача. Я и давлю хорошо. Ну, конечно, смешно. Смешно, конечно. Меня, в принципе, устраивает. Я не для этих целей этот автомобиль покупался, чтобы гонять на нем. Нет. Но другим, я думаю, как бы... Вот это ответ на вопросы про обороты двигателя. Ключик — это сервис. Я еду сейчас на сервис. Пробег 30 тысяч с небольшим, там 31 с копейками. Плановое ТО на 30 тысячах. Что буду делать, я потом сниму видео отдельное, покажу. Вот. Ну, в принципе, вот такое видео. Что еще из нового? Из нового, это вот на моем стекле лобовом трещина вот такая вот. Конечно, она вот пошла уже вот сюда, наверх задираться, эта трещина. Ну, пока на езду она мне никак не мешает, не влияет, поэтому езжу. Значит, трещинка как получилась? Ну, обычным способом от встречного автомобиля отлетел очень маленький камушек, то есть практически песчинка. По всем законам физики она не должна была разбить ни это стекло, это песчинка. Но результат вот мы видим. Она была, конечно же, меньше. Это трещина, это она сейчас уже немножко разошлась. Место, ну, здесь не очень видно будет, мешает держатель телефона, куда попал этот камушек, я вам не смогу показать. Но это не столь важно. Результат, вот. Ну, не планирую пока менять стекло лобовое, если оно мне никак не мешает абсолютно на обзорность, вот, никаким образом мне ничего не закрывает, не мешает, поэтому вот такие вот еду я 100 км в час, чуть больше 2500 оборотов двигателя, средний расход 8,4, ну, вполне приемлемо. Вот такие вот, друзья, дела. Если ничего не помешает, скоро я вам новое видео я выложу на канал. Это второе ТО Дастера бензинового. Сейчас я его гоню, там мне скажут, что будет в этом ТО. Автомобиль на газу, будут ли регулироваться клапана, либо будет это на следующем ТО. Я это все вам потом сниму, покажу, расскажу. Спасибо всем за внимание. Всем подписчикам спасибо. Спасибо зрителям канала. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комменты, спрашивайте, задавайте вопросы. Я скоро планирую снять видео. Там я не на все комменты успеваю вам отвечать. К сожалению, не так много времени у меня для этого. Думаю, что скоро я сниму видео отдельно и вопросы на ответы, скажем так. И там я буду отвечать, соберу ваши вопросы и буду отвечать на них. Так что подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комменты, с удовольствием отвечу. Всем спасибо за просмотр. Всем пока, увидимся, услышимся.